Желаю для всех хорошего Нового года, удачи и здоровья. Это самое главное. То, что мой друг Пельмешкин сказал, точнее Серила, здоровья, счастья, успехов, чтобы все были здоровы. И удачи побольше. Хочу поздравить всех болельщиков, которые болеют за нас, с наступающим Новым годом, чтобы у них все было хорошо в жизни, счастьем, здоровье, самое главное, и чтобы приходили и болели также за нас. Поздравляю всех смотрящих меня сейчас с Новым годом наступающим, с Рождеством. А вот желаю счастья. Мне очень нравится, когда говорят «с новым счастьем». Я вам просто счастья желаю, здоровья, всех благ. Чтобы и что касается вашей команды любимой, а раз вы смотрите сейчас на меня, значит, «Динамо Москва» мини-футбольная ваша любимая команда, чтобы она оправдывала ваши ожидания и в этом году сделала золотой хитрик. Я поздравляю всех с наступающим Новым годом, желаю счастья, добра, и чтоб все сбывалось, все мечты в Новом году все сбылись, и болельщикам отдельно, чтоб они приходили и радовались нашими играми, и мы их будем радовать. Всех с Новым годом! Поздравляю с Новым годом! Boas festas и Feliz Ano Novo! С Новым годом! Счастья! Как и наша фамилия! С Новым годом! Feliz Natal para todos! С Новым годом! Feliz Natal и um ótimo ano novo! Я хочу поздравить всех болельщиков, всех, все руководство, всех футболистов, жен футболистов, все детей с наступающим Новым годом. Желать всего хорошего, побед, удачи, я думаю, что она нам не помешает в следующем году. Всех поздравляем с наступающим Новым годом. Хочу поздравить всех болельщиков и наших партнеров с Новым годом, пожелать счастья, удачи, здоровья и поменьше волейбольных матчей.